История знает людей, демонстрирующих чудеса, и это не обязательно боги и пророки. Но как же граф Сен-Жермен, исправляющий дефекты алмазов и увеличивающий жемчужины? Граф Калиостро, владеющий секретами философского камня и вечной молодости, да и прочие им подобные. Как объясняет наука их деяния? Да никак. И не очень огорчается по этому поводу, просто вежливо интересуется, кто бы мог ей дать возможность убедиться, не мелкое ли это жульничество, которое любой заурядный иллюзионист может повторить. Калиостро и Сен-Жермен демонстрировали свои чудеса королям, герцогам, графам и маркизам, людям, на науку времени не имевшим. А смогли бы они также убедить профессоров, докторов, доцентов и академиков? Знаете, смогли бы. Деяния известного всему миру израильского чудодея Ури Геллера ставили в тупик даже маститых ученых. Но оказалось, что все не так загадочно. Просто разбираться в чудесах Ури Геллера должны люди несколько иной профессии. Чудеса начали случаться с Ури Геллером еще в раннем детстве. В 3 года в безлюдном парке к нему с небес спустился таинственный шар, испускающий высокие звуки и яркий свет, от которого маленький Ури упал на землю. Что это за родители, которые оставили малыша в парке одного? Впрочем, это другой вопрос. В 6 лет он научился читать мысли своей матери, и когда она приходила от соседей, с которыми играла в карты, маленький Ури сразу говорил мамочке, сколько она проиграла. Еще в школе он научился заставлять стрелки своих ручных часов вращаться с бешеной скоростью при помощи одной лишь силы мысли. Тогда же, обедая в ресторане, Ури сделал так, что у его соседей начали сгибаться вилки и ложки. В 13 лет он смог разломать на мелкие кусочки свой велосипед, не прикасаясь к нему, одной только ментальной энергией. Скажите, разве это не чудеса? Ну вот, вы с этим согласны. А как мы об этих невероятных вещах узнали? Да от самого Ури Геллера. Не врал же он, в конце концов. Или как? Пишут, что он принимал участие в шестидневной войне, был ранен, вроде даже поступил в офицерскую школу, но был отчислен за то, что уснул на посту. Впрочем, с его карьерой это уже никак не связано. Он стал фокусником и быстро достиг немалой известности, причем не только искусными трюками, но и смелыми заявлениями, например, о грядущих бедствиях, которые только он мог бы предотвратить. Может быть, Ури вселенским катастрофам и воспрепятствовал, их действительно не было, а всякие рядовые бедствия он предотвращать и не обещал. Но пресса любит такие вещи, и уже в 1970 году Голда Меир, отвечая журналистам, что ждет мир в ближайшее время, сказала: «Я не пророк. Спросите об этом Ури Геллера». Так что, получается, что он еще и пророк? Для начала неплохо. Дальнейшей его карьере сильно помог известный исследователь паранормальных явлений Андрей Пухарич. Он даже загипнотизировал Геллера, чтобы узнать, как тот обрел свой дар. По словам Пухарича, во время сеанса гипноза он слышал голос, неземной и металлический, который произносил фразу «Он избранный и обладает огромной силой». Во всяком случае, Пухарич так говорил. Может быть, вы хоть ему поверите. Заодно поверьте и в то, что он и Геллер вместе общались с суперкомпьютерами инопланетян, а также в то, что во время их беседы Геллер телепортировал свою домашнюю кошку в другую комнату. Пухарич устроил Геллеру множество выступлений и организовал контакты с учеными, которые исследовали его дарование. Даже сам знаменитый конструктор ракет Вернер фон Браун был поражен тем, что Геллер взял у него прекративший работать калькулятор, в котором села батарейка, и в его руках тот заработал снова. Завистливые люди скажут, что просто у батарейки отошел контакт и при встряске восстановился, но они всегда что-нибудь придумают. А Геллер даже прошел исследования в Стэнфордском университете. И тамошние ученые подтвердили, что не могут объяснить, как у него получается отгадывать, какой цифрой кверху лежит кость в запаянной металлической коробке. Правда, с нобелиатом Ричардом Фейнманом чародею не повезло. Фейнман вспоминал: «С чтением мыслей у него вышла незадача. Полагаю, потому что моих мыслей вообще никто прочесть не может. Не получилось у него и согнуть ключ,
потирая его пальцем, даже под струей воды из крана. Скорее всего, потому что ему дали ключ сына Фейнмана, они позволили достать из кармана свой. В общем, номер не прошел. Некоторые поразительные опыты Геллера были заметны очень многим. Скажем, когда в Мюнхене в 1972 году его попросили сделать что-нибудь для публики, и он сказал, что остановит канатную дорогу. Кстати, остановил. Где-то выскочил предохранитель. Что там предохранитель? Он сказал, что остановит знаменитый лондонский Биг Бен. И главные часы страны стали. Правда, интересно то, что, во-первых, это не его попросили сделать именно такие вещи, а он сам предложил. Значит, что-то мог и подготовить. А во-вторых, ни разу этого не повторял. Наверное, чтобы не стали слишком бдительно приглядываться. Впрочем, Дэвид Копперфильд вообще Великую Китайскую стену изничтожил. Но это было совершенно не так интересно. Копперфильд и не думал отрицать, что это трюк, фокус, иллюзия. А вот Геллер сотворил чудо, что намного трудней и интересней. Во всяком случае, он так говорит. Вы до сих пор не верите. Это вообще характерно для подобных чудес. Предлагает чудо сам чудотворец, и повторить его не удается даже ему самому. Если Геллер обладает столь чудесными способностями, то его деятельностью должны были заинтересоваться разведки. Им такое не помешает. В 1973 году он участвовал в специальной программе ЦРУ «Старгейт», которая искала способы использования для этой конторы паранормальных способностей. Программу закрыли без малейшего позитивного результата. Но о Геллере написали в итоговом отчете, будто есть какие-то данные, что он этими способностями обладает. Какими не сказано, программа секретная. Сам Геллер секретность не очень любил и с удовольствием рассказал, как его послали в Мексику. Велели встать напротив советского посольства и силой мысли убедить сотрудников стереть дискеты с секретными данными. Получилось или нет, надо спросить у сотрудников посольства. Еще более чудесным было его вмешательство в подписание важного договора о разоружении между СССР и США. Геллер убедил советского дипломата Юлия Воронцова его подписать. И тот подписал как миленький. А без Геллера он бы не сделал этого никак. Во всяком случае, Геллер так говорит. В документальном фильме о Геллере доказывают, что он работал не только на ЦРУ, но и на Моссад. Но у этих контор подтверждения не получить никак. Попробуйте поверить на слово. Вскоре из многочисленных трюков Ури Геллера выделился один фирменный, который он показывал практически всегда. Он гнул столовые и чайные ложки. Легкое нажатие пальцем, и ложка гнется в 3 погибели самым неестественным образом. Много позже вспомнили, что английский фокусник Дэвид Берглас демонстрировал этот трюк задолго до Геллера, но это же совсем другое дело. Берглас показывал фокусы, а Геллер творил чудеса. Не видите разницы, что ли? Он согнул невероятное количество ложек. Причем, по его словам, среди них были ложки Черчилля, Леннона, Кеннеди, группы Spice Girls и прочих суперзвезд. Он даже украсил согнутыми им ложками свой Кадиллак и подарил его музею в Лондоне. Ложками Геллера заинтересовались все. Крайне популярное шоу Джонни Карсона пригласило его в прямой эфир. Пусть покажет свои чудеса миллионам зрителей, и все будут просто обязаны ему поверить. Но ожидаемый триумф обернулся полнейшим фиаско. Геллер не смог согнуть ни одной ложки. В течение 22 минут плел в кадре чушь и удалился с позором. Правда, на его телевизионную популярность это абсолютно не повлияло. Телевидение, оно, знаете ли, такое. Но кое-кто все понял, да и трудно было не понять. Верите ли вы, что Ури Геллер действительно обладал даром, который просто отключился из-за стресса в эфире? Напишите в комментариях «да» или «нет», а мы продолжим. В чем же было дело? А в том, что закулисным участником шоу был известный иллюзионист и разоблачитель шарлатанов Джеймс Рэнди. Он сделал очень простую вещь. Предложил на шоу Ури Геллеру самые обычные ложки из ближайшего магазина, а не заранее подготовленный им реквизит.
Видите ли, Джеймс Рэнди сам был опытным иллюзионистом, прекрасно знал старый фокус Дэвида Бергласа и сам умел его повторять. Оказывается, есть сплавы с памятью. Они могут вернуться к своему прежнему состоянию, в котором находились достаточно долго, после легкого нажима в нужном месте. Фокус как фокус, смотрится довольно эффектно, но называть его чудом, пожалуй, слишком надуто, и все равно никто не поверит. Кроме тех, кто верит чему угодно. Их, к сожалению, достаточно. Рэнди даже выпустил книгу «Правда об Ури Геллере», в которой разоблачил множество его трюков. Геллер не стерпел обиды и подал в суд, потребовав за клевету с Рэнди $15 миллионов. Суд действительно присудил выплатить $120 тысяч. Только заплатить должен был Геллер. Уличенный во множестве явно ложных утверждений, являющихся клеветой на Рэнди. Вроде бы больше Геллер с Рэнди не судился, так что он еще и весьма благоразумен. А вот на японского покемона по имени Кадабра он все-таки подал в суд. Во-первых, он держит в руке ложку. Во-вторых, рисунок на его пузике напоминает эсэсовские руны, что Геллеру, как еврею, особенно обидно. А в-третьих, Геллер ухитрился запатентовать слово «абракадабра», так что имя Кадабра еще и нарушает его авторское право. Тут уместно удивиться, как можно запатентовать слово, известное еще шумерам. Но есть сведения, что какой-то австралиец запатентовал колесо и получил об этом бумагу с печатью. Сам же Рэнди вошел во вкус и продолжал свои разоблачения деятельности не только Ури Геллера, но и прочих любителей хвастаться своими сверхъестественными способностями. Причем весьма любопытным образом. Он учредил для них премию в $1 миллион. Ее получит тот, кто продемонстрирует свои паранормальные способности в условиях, контролируемых комиссией ученых. Солидные деньги. Однако не берут. Даже мало кто и пытается. До сих пор эту премию не получил никто. Кстати, Рэнди учредил еще одну премию за самую кошмарную пропаганду псевдонауки. У нее красивое название «Пегасус» и логотип соответствующий. Не крылатый конь, а крылатая свинья. Ею уже награждены многие адепты псевдонауки, а в 2006 году ее получил и сам Ури Геллер. Награда, причитающаяся лауреатам, явно немалая, но ее вручают исключительно телепатически. Кто не получил, значит, паранормальными способностями не обладает. Кто ему виноват? А что с Ури Геллером? Да все с ним в порядке. Живет себе в Израиле, недавно собственный остров купил. Лэмб называется, около шотландского побережья. Дарит его гражданство кому угодно всего за 1 фунт стерлингов, который потом жертвует на благотворительность. Имеет множество поклонников, которые ему доверяют и считают наделенным чудесным даром. Для каждого поклонника своим. Все у него прекрасно, и это полезно знать, чтобы хорошо понимать, в каком мире мы живем. А о Джеймсе Рэнди знать еще полезнее, чтобы помнить, что и на таких чудотворцев есть управа. История Ури Геллера — это не просто рассказ о человеке, который утверждал, что обладает сверхспособностями. Это история о вере и внушении. Одни до сих пор убеждены, что его дар был настоящим. Другие вспоминают разоблачения, в том числе эксперименты, проведенные при участии Джеймса Рэнди, и считают все искусной иллюзией. Даже интерес со стороны ЦРУ лишь подогрел споры, но окончательного ответа мир так и не получил. А как думаете вы, это были реальные способности или гениально поставленный трюк? Напишите свое мнение в комментариях. Очень интересно узнать вашу точку зрения. Поставьте лайк, если видео заставило задуматься. Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые истории о тайнах истории, загадочных личностях и феноменах, которые до сих пор вызывают споры. Спасибо за просмотр. До встречи в следующем видео.